Друзья, привет! Вы на моем канале Маргарита. Ребятки, не забываем про опцию «Супер спасибо» и заказываем треки на любимых исполнителей. Друзья, слушаем много надо. Ребятки, я этого артиста знаю. Шикарный исполнитель. Шикарный, ребятки. Давайте послушаем. Значит, я забыл. Ты меня и свои мысли выпускаю дым. И не влюбляюсь, но уверен, не буду любим. На улице меня любила, сделала большим. Вспоминал ее глаза, значит, не забыл. Ты меня и свои. Молодец. Начало, как интересно сделано, ты слышал? Да, как классно, интересно классно. Начало. Вот все равно вот эта большая роль играет. Да, прям охота слушать. Голос идеальный, красивый, чистый. Рэп классно читаешь. Классно рэп читаешь. И очень красивый текст. Очень красиво, молодец. Прям очень нравится. Давай дальше слушать. Ты выпускаю дым, я не влюбляюсь, но уверен, не буду любим. На улице меня любила, сделала большим. Белый, мне не нужен белый, я очень богатый. Раньше я был бедный, запомни мои пацаны. Это вечно трубы, но я не забуду. Твои губы, они говорят, что я грубый. Вы не видели еще мои дули. Классно, да? Классно. Хочется, вот, ты знаешь, охота послушать. Вот именно вот любовь вот эту вот юношескую, да? Мне охота послушать. Давай еще послушаем, пожалуйста. Вспоминал ее глаза, значит, не забыл. Замедляю свои мысли, выпускаю дым. Я не влюбляюсь, но уверен, не буду любим. На улице меня любила, сделала большим. Вспоминал ее глаза, значит, не забыл. Свои мысли выпускаю дым. Я не влюбляюсь, но уверен, не буду любим. На улице меня любила, сделала большим. Белый, мне не нужен белый. Я очень богатый, раньше я был бедный. Запомни мои пацаны, это вечно трубы. Но я не забуду. Твои губы, они говорят, что я грубый. Вы не видели еще мои дули. Вспоминал ее глаза, значит, не забыл. Свои мысли выпускаю дым. Я не влюбляюсь, но уверен, не буду любим. На улице меня любила, сделала большим. Вспоминал ее глаза, значит, не забыл. Замедляю свои мысли, выпускаю дым. Я не влюбляюсь, но уверен, не буду любим. На улице меня любила, сделала большим. Ребят, мне очень понравилось. Знаете, мне понравилось... Честность в исполнении. Это любовь. Он рассказывает так красиво о своей любви, ребятки. Так, как это есть, да? Да, то, что у него в жизни. Да, хотя улицы сделали его гангстером, да. Он искренне любит, да, свою девушку. Он так нежно это поет. Вспоминаю твои губы, значит, не забыл. Мне нравится, ребятки. Это очень хороший исполнитель, ребятки. Его очень интересно слушать. Голос очень красивый, ребятки. А какая красивая музыка. Ты видел, какие красивые, да, там? Да, понравилось. Нежная, мелодия. Очень нежная. Смотри, мурашки, вот веришь, не веришь, да? Вот. Нежный мелодия такой трек такая получился. Нежная. Еще вот такой момент там был. Такой чик-чик-чик-чик. Вот все вот украшения, да, они так, кстати, да, скажем, они вот везде, где нужно, да? Весь трек продуманный. Голос классный. Мне этот исполнитель очень рэп нравится. Рэп мне нравится, как, да, читает. Уверенно очень. Уверенно, но нежно. Нежно, уверенно и с чувством. Да, и с чувством, да. Молодец. Пиши, пожалуйста, дальше. Не останавливайся. Это классное направление. Твой голос красиво поёт. Талантливый очень, нежность, да. Романтичность. Красиво рэп читаешь. Спокойно, красиво. Молодец. Вот все по нас. Музыка. Композиция очень красивая. Ты придумал красивую. Реально шикарный, красивый трек. Да, красивый трек. Приятно. Мне очень. Очень понравилось. Вот с удовольствием тебя послушала. Умница. Желаю тебе удачи. Пиши. И дай нам возможность слушать твои треки, твой голос. Мне очень понравилось. Пиши, не останавливайся. Пока, друзья.